До встречи на танцполе, там алкоголь, кока-коле. Матом хочешь послать меня, но держишь мои ладони. До встречи на танцполе, там каждый играет роли. Сегодня я уведу ее, если кто не понял. До встречи на танцполе, там Ребята, всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Если вы еще не подписаны, то обязательно подписывайтесь. Сегодня мы в Гданьске. Я решила все-таки разделить наши видео с путешествия. Мы уже побывали в Варшаве, побывали в Быдгоще. У нас там тоже были хорошие апартаменты. Кто не видел, переходите ссылочку. Я снимала тоже влог, решила все-таки разделить, потому что получалось видео слишком длинные. Вот, и сейчас я вам покажу наши шикарные апартаменты в Гданьске. Наши апартаменты в Гданьске. Смотрите, какая кухонка. А вид-то на самые главные достопримечательности. Смотрите. Обалденно. Там дальше тут у нас вход. Олежка. Олежка противный. Мама. Привет, мне очень нравится. И сразу заходим. И тут у нас тут видеорегистраторы. Красивые. Гостиная. Смотрите, какая прекрасное здесь зеркало. И опять же шикарный вид во двор. Просто посмотрите. Прям вид на шикарный Гданьск. Вот. Картина красивая. Тут шкаф в прихожей. Здесь у нас туалет. Тоже шикарный туалет. Ванна. Туалет. Боде. Шикарное зеркало огроменное, прям на всю. Стиральная машина. И комната, прям настоящая спальня. Посмотрите, какая спальня. Обалденно просто. Знаете, мне напоминает это номер для молодых. Такая вся белая, чистая, обалденная. Сейчас я открою окно. Покажу вам, какой у нас вид на самом деле. Просто в самую достопримечательность Гданьска. В общем, ребята, мне кажется, это идеальная квартира, чтобы снимать для вас видео, потому что, да, видите, штативчик, привет. И просто, свет, вид, красота, все белое. Просто шикарная квартира, у меня восторг. Просто как номер настоящей гостиницы, какой-то 5-звездочный. Шикарные молодежные апартаменты, там шикарный вид, шикарная локация для съемок. Ну и просто у меня, честно, эмоции зашкаливают. Я тут хочу наделать таких крутых фоточек, но, как всегда, на это времени не будет, поэтому я не удивлюсь, если вы их даже не увидите. Но все равно, возможно, они у меня где-то в памяти останутся, потому что эта квартира мне запомнится надолго. Мало того, что своим месторасположением шикарным, то еще и просто самой квартирой. Даже, наверное, реально ставлю ссылку на нее в описании под видео, потому что, если найду я сама, потому что все бронировал мой брат. Я этим не занималась, но я могу у него попросить, вот, чтобы вы тоже населялись в такие шикарные апартаменты. Причем очень все быстро, ухожено в плане того, что мы подъехали, просто набрали номер телефона, и квартира даже была открыта. То есть мы попали сюда без проблем. И вообще все прекрасно, просто. Вот. Так, сейчас, скорее всего, мы немножко отдохнем и пойдем гулять, потому что мы в самом центре, просто тут нереально удержаться, чтобы не пойти гулять. Но квартира тоже настолько шикарная, что хочется в ней немножко побыть. Так что как-то так. Ну что ж, тестируем. Я вот сейчас себе купила в Варшаве духи. Правда, мужские, но они очень прикольные. Я очень люблю мужские духи. Это аромат. Просто даже как не для себя, не на себя брызгать, а просто даже на руку и наслаждаться этим запахом. Такую миниатюрку взяла. Но все-таки они мужские. Вот. Такая коробочка. Вот они, с Зары. Обалденные духи. Почему камера не передает ароматы? Кайф. Посмотрите, мы вот вышли только с дома.
Вот наш дом, вот окошко открыто наше. И все, и мы уже в самой красоте Гданска. Мы такие все нарядные, тут оделись. Леш, наверное, сюда, потому что там карусель обходить. И все, вот уже колесо обозрения, все, самая набережная портовая. Просто посмотрите. Не зря я влюблена в этот город. Там, кто видел фоточку у меня в инстаграме, там... Просто красота. Ну и же, конечно же, карусель. Ну это ведь просто так мило. Просто посмотрите, какая красота. Просто как красиво. Сейчас мы пойдем через мостик. В прошлый раз у нас не получилось через мостик пойти, а в этот раз получится. Мы такие, мы все красивые, нарядные. А Олежка, кстати, вот мой брат родной, футболочка, которую я ему подарила. Это так мило. Нет, ну просто поглядите на это, ну. Ну что же это за красота-то такая повсюду-то, а? Как все красиво. Смотрите, как там все зелено. Сейчас покажу, одну секунду. Красота. Класс. Красота. Мы прошлись по мостику, сфоткались тут возле надписи. Тут очень красиво. Вот, ну и сейчас будет шикарный закат вообще. Были бы шикарные фотки. Вот. Сейчас будем идти на такую шикарную улицу. Конечно, тут будет очень красиво. Я так глядывается, потому что я теряюсь. Смотрите, какие большие кораблики тут, конечно же. Вот старый деревянный кораблик. Еще на парусах, который... Это главный кран старинный, который раньше поднимали корабли, опускали, там все. Больше 60 лет. Типа содержится, скажем так, молодыми польскими моряками. Это какая-то организация. А мы в итоге дальше наслаждаемся. Это красота. Видеоотчет Да. покажешь нам потом. Жду ссылочку. Ссылочка в описании, подписывайся. Ссылочка в Или описании. просто сбрось мне эксклюзив. Этот рукопись. Ручное описание? Да. Не опубликованная. Не, скрытая. Бич. Что там? Серф-бич. Я умею уже кататься на серфе. Да? Ну, конечно. А ты что, не видел мои видео с этого? С Собуса или что? Это про то, сколько не раскладывается мусор. Пенопласт 50 лет. Миллион лет. Это стекло. Полиэтилен 10-20 лет. 50 лет. Бутылка 450 лет. Окурки 5 лет. Что это такое? Бавовна. Кошмар. Посмотрите, какая же здесь красотища. Красотища, красотища. Просто. Мы уже сейчас уходим на Старую площадь. Просто красота. Вот так все на самом деле в жизни, но чтобы вы все видели. Вот. Красотища. Моя любимая ратуша, конечно же. И неимоверно красивые гданские домики. Надеюсь, у вас не кружится голова, хотя я знаю, что кружится, но ладно. Чего не сделаешь ради красоты, да?
Вы смотрите, какой тут шикарный закат. Обалдеть просто. А мы сейчас ищем, где посидеть покушать, возможно. Где-то перекусить, не знаю. Вот тут такой кораблик. А ветер начал дуть. В общем, направляемся назад в ту же сторону, потому что хотим посидеть возле речки, но все сейчас рестораны так заняты, что не факт, что мы даже сможем сесть. Ждать никто не хочет. Наконец-то! Подождите, ребята. Наконец-то за все время мы пришли нормально покушать. Ой, у тебя... Алёша уже Это начал скумбрия, кушать. а не макрель. режется, Так да? если бы я знала, что это скумбрия, я бы себе тоже заказала скумбрию. Вон лососик, Не, у Марины свининка, такой, как я готовлю Алёше, курочка. каждое воскресенье. Только у меня с креветками. А, с креветками? Ну, Вот. У меня с креветочками ризотто. У мамы макрель похожа на скумбрию. И пиво. Я не знаю, как это все мама Съесть? съест, и придется Марине на помогать. всех. Здрасте. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Иша. Happy birthday to you. Спасибо. Дуй, пока держи. Тебе еще иностранцы хлопают. Ура! Желание загадала? Ну что, давайте все вместе? Нет. Как быстро, обалдеть. Яхту аж обогнал. Олежа, а за ним еще маленький. Как же быстро, обалдеть. Обалдеть. Большой катамаран, реально. Блин, это. А вот поднялись на маяке. Ой, сейчас она будет светить. Посмотри, линзы какие. Вот, лампа загорелась, и линза выбивает ее А. далеко-далеко. Ничего себе Из-за этого система. их очень далеко видно. А вот это вот заземление. Ну, конечно, такой телефончик старый. Ну вот, мы сейчас на 8-м этаже здесь. На 8-м? Да не, это что? Да. Так що, я Ого, ж- смотри, я сколько живу на машин. Тобто Ні, це ну, так кажеться, тому що ми на горі стоїмо. Я думаю, этаж 12 точно. Смотрите, сколько машинок. Я морячка. Алёша своим ростом все часы закрыл. Вот ручка, вот ручка. Посмотрите, какая красота. Правда, тут такой сильный ветер. Вот такая красотища. Вот порт. Тут загружают. Да, тут портовой город. Ух! Красотища. Да, смотрите, вот корабль, который в Гданьске, когда нас плавал, снимали. Мы сейчас в Гданьске на маяке, и он возвращается вот назад. Обалдеть, просто посмотрите, какой ладер, какая громадина, какая красота. Но вот на деле телефон не передает, что вот он, вот прям он вот тут. Я не понимаю, что это даже написано такими буквами.
есть. А, ну да, если это не буквочки, то это толще. Он очень большой. На самом деле, вот он вот здесь, вот, прям вот так. Вот так он плывет перед нами. Обалденно. Обалденно. Дождь капает и очень-очень холодно. Очень холодно. Да, да. Потому что палуба пассажирская, видишь, насколько выше каюты. Значит, Смотрите, какая красота сзади у него. пассажирская. О, есть такое, кузов пассажирский. Идем в машину. Сбегаем я теперь в Сопот. Конечно, я всем рассказывала, как мы купались в Сопоте, как там было жарко, что вода кипучила, что было 40 градусов на солнце. Да, но сейчас дождь, погода, и походу с купанием вообще не очень. Ладно,